Есть горячее солнце, наивные дети, драгоценная радость мелодии книг. Если нет, то ведь были на свете и Бетховен, и Пушкин, и Гейне, и Грик. Есть незримое творчество в каждом мгновении, в лунном слове, в улыбке, в сиянии глаз. Будь творцом, созидай золотые мгновения, в каждом дне есть раздумье и пряный экстаз. Бесконечно позорно в припадке печали добровольно исчезнуть, как тень на стекле. Разве новые встречи уже отсияли? Разве только собаки живут на земле? Если сам я угрюм, как голландская сажа, улыбнись, улыбнись на сравнение мое. Этот черный румянец — налет от дренажа. Это муза меня подняла на копье. Подожди, я живу со своим новосельем, как весенний скворец запою на копье. Оглушу твои уши цыганским весельем, дай лишь срок разобраться в проклятом тряпье. Оставайся, так мало здесь чутких и честных. Оставайся, лишних оправданий земли. Адресов я не знаю, ищи неизвестных, как и ты неподвижно лежащих пыли. Если лучшие будут бросаться в пролеты, сгинет мир от бескрылых гиены тупиц. Полюби безотчетную радость полета, разверни свою душу до полных границ. Будь женой ли, мужем, сестрой ли, братом, акушеркой, художником, нянькой, врачом, отдавай, и дрожа не тяни за возвратом, все сердца открываются этим ключом. Есть еще острова одиночества мысли, будь умен, не бойся на них отдыхать. Там обрывы над темной водой нависли, можешь думать и камешки в воду бросать. А вопросы, вопросы не знают ответа, налетят, разожгут и умчатся, как корь. Соломон нам оставил два мудрых совета: убегай от тоски и с глупцами не спорь.